Итак, всем привет, особенно Андрею Доброму, потому что он смотрит мои видео, комментирует и ставит лайки. Также у меня сегодня был очень огромный прирост подписчиков, спасибо людям, которые подписались. Тема сегодняшнего видеоролика будет энергия ветра, которую я хочу собирать при помощи шагового двигателя, который я вытащил из старого принтера. Что же я хочу сделать? Я хочу снять вот этот, как называется, шкив, и сделать новый, чтобы была ременная передача на, как называется, на ветряк. То есть ветряк будет крутиться, передавать вращающий момент на моторчик, который будет перерабатывать кинетическую энергию в электрическую, которая будет идти на литиевые сосиски, которые находятся у меня в коробке справа, и будут заряжать литиевую сборочку. После этого эта энергия может идти куда угодно, хоть на освещение, хоть на, не знаю, на инвертор, на электрочайник, куда угодно. Главное, чтобы хватило энергии хоть на что-нибудь. И, в принципе, вы можете мне подсказать, из чего можно сделать, как можно сделать, и, в принципе, как можно осуществить этот проект. Вы можете написать об этом в комментариях, или мне в личку ВКонтакте, потому что у меня личка ВКонтакте открыта, а сам ВКонтакт у меня, точнее ссылка на мой ВКонтакт будет в описании под этим самым видео, да, снизу. Ну что, всем пока-пока, удачи!